Настоящая мера твоего богатства – это не то, сколько у тебя денег. Это то, кем ты останешься, если они исчезнут. Если завтра у тебя заберут все – связи, статус, цифры на счете – что у тебя останется? Твои навыки? Твой характер? Твоя способность встать и собрать себя заново? Деньги – это усилитель. Они не создают ценность. Они показывают, есть ли она внутри. Вселенная не раздает ресурсы наугад. Она возвращает их тем, кто умеет держать форму даже в пустоте. Поэтому настоящий капитал – это не накопление. Это ты. И если ты это понимаешь,